Сергей, во-первых, поздравляем да, да. Во-первых, поздравляем вас с победой Но игра тяжелая да. э, Очень тяжелая И главное, что она была зрелищная Это первый фактор, очень такой позитивный Зрителям понравилось Мне понравилось очень Естественно, не без целого багажа ошибок э, Скажите, пожалуйста, как, как вы настроились? Потому что команда усилилась Двумя неплохими хорватами Один уже э, Не новичок он играл и выиграл кубок, кубок и суперкубок, и сейчас они укрепились еще и таким довольно-таки стильным весовым игроком 11 номер. Как вы настроились, как вы готовились к этой игре? Потом еще будет один вопрос по вот самому регламенту. И вот по ну, этой игре что вы скажете? Как мы готовились? Ну, во-первых в отсутствие не хочется сравнивать деньги их и наши, но тем не менее в финансовой ситуации большой ребят не было. Поэтому как нам, где мы будем искать поощрение, я не знаю, но вопрос был поставлен ребром. Все их финансовое благополучие, они большинство из них студенты, зависят от победы над командой Львова. Это, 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 <passepschildren> нет, это aja, смотрите, м重点, Да, я это хотел сказать. Это мега большая. Второй момент. Вы знаете регламент нашего чемпионата. Он не предполагает плей-оффы. В принципе, к этому и хотел вернуться. Я могу открыто Почему это принято? Это принято, потому что если не играются плей-оффы, регламентировать участие иностранцев, легионеров, так называемых, игроков, в чемпионате очень сложно То есть можно сыграть одну игру Вот они приехали сюда на нашу игру И три игры не играли Повлияли они на мастерство украинских Для чего легионеров приглашают? Для того, чтобы поднималось мастерство Игроков украинских клубов Они не играли три игры Смысл приглашать легионеров Если они играют одну игру с ему уезжают А регламент не предусматривает Лимит игр Потому что нет плей-оффа Если был плей-офф 60% не сыграл, до плей и не допускается. Тогда пользу получают все игроки. И Мариуполь, и Киев, и второй Харьков, второй Львов. А так что это такое? Привезли искусственно побороться за чемпионство. А развитие водного пола? Сократили. У нас небольшой секрет. Последний третий год соревнуются две команды. Остальные команды выступают сильно в мастерстве. И по подбору игроков, и по возможностям своим. Нам помогает Городской областной, в первую очередь, областной спорткомитет, поэтому мы называемся команда Харьковской области. То же самое, помощь, насколько я понимаю, у Динамо Львов э, тоже финансирование городской областной комитет. То есть мы можем, финансы нам не мешают проводить плей-офф. И отговорки, что это стоит денег, они ничего не стоят. Все дело в том, что в данной формуле мы не можем лимитировать участие легиния в одной игре, в трех или в четырех. В регламенте даже не было указано. А о, о том, менять или не менять легионеров, допустим, сейчас видно, что игрок, которого они пригласили центральный нападающий, тяжеловат. Тяжело. Хороший мастер, но для такой мобильной игры, в принципе, неплохого качества для нашего украинского водного пола, ему тяжело. Естественно, они могут сейчас, потому что регламенте Бриджфланда его поменять, на каком основании, они должны предоставить всех возможных легионеров до чемпионата, документы, разрешения федерации соответствующих стран. И после этого, да, если этот не подходит, поменять, взять другого. А что, я предполагаю, что сейчас будет. Что он неубедительно, он не может повлиять на результат. Они попробуют его поменять. Ну, я так думаю. Взять грузин? А это меня не волнует, кого они возьмут. Я не против легионеров. Я против формулы, по которой они могут сыграть одну игру с Харьковым и уехать. Вот я Скажите, а почему именно была принята такая формула? Вообще? Это, это мне сложно сказать. У нас если участвуют, допустим, брать Суперлигу, 6 команд, если взять еще высшую лигу, но для обсуждения тренера высшей лиги не привлекаются для обсуждения формула чемпионата. А большинство споров и недоразумений э, заканчивается при голосовании счетом 3-3. То есть довольно сложно прийти к какому-то выводу. Мое твердое мнение. Все Тренер сборной Украины Валерий Михайлович Завязивон для, для того, что подготовить игроков сборной для международных соревнований. Это он должен влиять, а не уходить от этого довольно тяжелого принятия решения, когда нужно пойти против какой-то из команд или Харьковской области, или Львовского Динамо, прежде всего. Это и было видно, насколько я знаю, перед с самим перед началом первого тура, вот когда принципе, еще были организационные вопросы на заседании тренерского совета, если коллеги не было ни гостренера, ни главного тренера, ни второго тренера, ну, никого из высшего руководства не было. Ну конечно, потому что, потому что они бы получили жесткие э, реплики со стороны тренерского состава. И хотя я вот Валерий Михайлович приехал, я его очень уважаю. И тренер неплохой. Хороший, безусловно, и, и игрок великолепный. Ну, наверное, он разбирается в одном поле. Но почему-то уходит от э, регламента и положения чемпионата, где он на подставит точки, исходя из своего опыта. Вы, я видел, написали протест, я думаю, этот это письмо так, случайно увидел, но вы вручили его главному суде. Это Что не это? протест, никакой не протест. Э, главный судья и представитель федерации попросил нас сделать написать, изложить свои замечания по регламенту и положению команд. Я изложил свои мысли на этом, в этом рапорте. Рапорт, ну, я даже не знаю, кому он адресован, потому что на вопрос, на чье имя написать предложение, было сказано просто на листик. То есть я предполагаю, что их даже рассматривать навряд ли кто-то будет. Вы пока только один написали, не знаете? Нет, я написал по трем пунктам. По легионерам, безусловно, если это два легионера, то они должны предоставить бумаги до начала чемпионата, они их предоставили. Возможно, они смогут поменять их в переходное окно. В переходное окно, есть у нас такое понятие после второго и между третьим туром. Может они это и сделают. Вот. И там мои предложения были, что легионеры могут быть, произведена замена. Во-первых, они должны были предоставить до начала чемпионата, как это и было сказано. Бумаги на предполагаемых идионеров. участие по форс То есть это болезнь, несовместимая с участием, тяжелые травмы или какие-либо другие форс-мажорные. Это должны быть документы, предоставленные в Федерацию с переводами, заверенные по всем правилам. Тогда они могут поменять действительно там перелом или инфаркт, или не дай бог, или еще что-то. Не вопрос. Вот. Ну, это да, это четко должно быть прописано в регламенте. Ну, и прежде всего они должны играть игры всего чемпионата, они приезжают на одну игру. Для кого они играют? Для команды Львов или для развития Харькова украинского водного пола? Простите, оговорился. Там да, еще да, какой-то вопрос был. Подготовка. Да, да, да. Ну, готовились мы более-менее. Не все, не все ровно. Не все ровно. Но, слава богу, порадовал подготовительный период, порадовал Абрамов и Орлов. Это сегодня и да, были у нас свои проблемы. Если вы видели, что Ермаков сегодня зашел первый раз в воду, месяц заболевания тяжелого, гайморит, да, я разговаривал, болезни, да. прочее, прочее. Ну, помог, помог. Очень трудно переломить психологию от этого одаренного игрока, который, ну, скажем так, если кто-то разбирается в скоростях, то придя, практически не тренируясь, он проплыл 50 метров за 24,6. Понимаете, быстрее всех. Ну и, конечно, с этой высоты он э, очень, скажем так, э, плохо относится к тренировочному процессу. Не, не так, как это нужно было бы. Вот. А это сказывается, прежде всего, на, на взаимопонимании. Ведь тренировка ⁇ это не только плавание. Это, прежде всего, взаимопонимание игроков на поле. А он сегодня сделал две-три тактических ошибки. Э, для плюс Иди Иди И, И, да, индивидуально плюс неграмотно не сыграл. И плюс индивидуально пропустил того же э, да, легионера из Динамо Львов. Причем на ровном месте. На ровном месте. Правда, потом исправился, этого же легионера. Да. я это говорю, то, что вы сказали, неровная игра. Неровная а игра, сбачили, а, сбачили, um с большим количеством ошибок. С большим перепадом. Поэтому да, конечно, это не команда, когда мы играли на Кубке, собравшись буквально по кусочкам, по крупицам, психологически и физически команда была не готова. И мы просто отдали 12-4 команде э, Львов. То, что с ними можно было играть, показал Суперкубок. Но подготовки к нему, опять же, у нас было не хватило. Очень... Не хватило, безусловно. И плюс там все-таки не участвовал игрок, которого я практически не меняю. И такой серенький игрок, но без которого нам тяжело Вадик Эстрадов который играет, я меняю всех, а его нет есть такие игроки, которые черную работу делают да, они делают это черную работу палочки почти не видно палочки а не видно, уже... а на результаты это влияет. Влияет очень здорово Сергей, их и к самому Рубанову то как уже известно самого финала не будет что и, и это впервые происходит за последние 5-6 лет это полная, это полная деградация две команды, которые между собой играют шесть игр чемпионата. Кстати, большинство из них будет при пустых трибунах. И надо видеть было ажиотаж в Харькове и во Львове, и в том же Мариуполе, когда играли плей-оффы. Полные трибуны, газета, пресса, интерес проявляли. Люди радовались игре. К чему мы этот чемпионат приведем? Ну, мы, они, вот представьте, что вот мы или они выигрываем три игры. Дальше что? Полная деградация на протяжении 8 месяцев. Просто получится, что даже какая-то одна из команд может, например, уже за, за тур, а то и больше, чем до окончания тура, уже обеспечить себе чемпионство и все. И как в свое время мы были, раз, спрашивается, когда Мариуполь 13 раз стал чемпионом без единого финала. Но у Мариуполя, да. были, вот у Мариуполя были возможности играть за границу. И, и, и они играли Европу. Был адреналин, они играли Европу, они играли чемпионат России. Но мы когда мы вернулись, когда да, мы вернулись, когда мы вернулись... К финалам, в первый же финал показали, что мы правильно это сделали. Это, Конечно, был, это, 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 было, это были здорово. шикарные игры, я помню еще БМК, Мариуполь, когда там просто ну, там да, трибуны ревели. Это игры были. В Харькове была... люди стоят, метка, естественно, не хватает. Даже во за Львове. Во Львове, когда они оказывали, вот в прошлом году, когда первые мы, игры мы проводили на поле Львова, люди не могли сесть Судьи ходили между зрителями. А что будет сейчас? Ну, один тур мы проведем, на котором будет присутствовать, не знаю, там, не очень много зрителей. К чему мы это все делаем? За, чтобы завалить последние остатки развития. По вашему мнению, это откат назад? Ну, не откат, шаг назад? Это не просто откат, шаг назад. Это деградация. Ясно. Ну, в принципі, більш подробні відповіді ми отримали від головного тренера команди збірна Харківська область, майстра спорту Сергія Круточихіна, Щойно декілька хвилин назад закінчилась, закінчилась гра центрального туру. І, до речі, хочеться сказати, ну, ми розмовляємо про популяри... популяризацію. Ну, як можна робити таку центральну гру в ділі в Берлі 45? Ну, тут... Сам головний суддя, сама федерація повинна розуміти, ну, Треба так, в суботу речі, набагато більше глядачів. От. Але все одно фінальна, ну, сьогодні не фінальна, але така фінальна гра першого туру, вона центральна, вона дійсно порадувала глядачів, але питань у нас і проблем, я бачу, багато-багато багато. І головна проблема все ж таки, як фахівець в цій справі, що... Відкат відмови від плей-оффів від фінальної частини. Ну це на мою думку. Я вже зараз бачу, що цієї думки до і багато інших тренерів. І носик таких приватних беседі не казав, і Ві В'ячеслав, Що це дуже зараз підтверджує Сергій Соляров, Сергій Кутачихін, що Відмови від фінальної частини, від фіналів там, до двох, до трьох, до п'яти перемог це крок назад. До речі, хочу сказати, там, ну, не знає, що на сьогоднішній день жодного командного виду спорт, ну крім футболу, там зовсім інша система проведення. Баскетбол, волейбол, гамбол, хокей, всі, всі грають. два, три, четыре, пять, Я могу, все, я все. могу добавить, а в нас все сводится к тому, у нас что... в Украине, я накажу там за курдом, у нас в Украине я уже накажу за курдом. Все сводится к тому, финансируем. Естественно, я уже повторяю то, что я перед этим тоже в интервью говорил, что определенных рамок законов, которые бы, как вам сказать, поощряли бы развитие спорта клубной системы. Мы этого не имеем. Естественно, что единицы находят спонсоров. И любой вид спорта, ну, за исключением как, э, футбола, хотя, как сказать, вы посмотрите, сколько команд рухнуло европейского класса за последние э, года. Это и Днепро, это и, э, по-моему, Львовский клуб, Карпаты это, тоже. это Карпаты, это и Киевский клуб, Арсенал и куча других клубов. Да. Это и Металлист. А вы хотите водное школа Да, его любят. Детей очень много у нас. Но спонсоров мало, спонсоров мало. Вот, понимаете, поэтому плей-оффы – это та изюминка, за которую надо цепляться. Плей-оффы, Кубок Украины, Суперкубок. Но это же очень минимальное количество игр между нашими командами, очень мало. Поэтому я не понимаю решения Федерации, и кто утверждал этот регламент, и кто за него боролся. У меня есть предположение, кто, Динамо Львов. Но какими рычагами они надавили на Федерацию, чтобы убить… Розвитки, я це трудно я сам. На цьому ми будемо завершувати нашу бесіду з головним тренером збірної Харківської майстром Спорту Сергіє Пікачикам. І ще раз вітаю вас дуже тяжкою, але такою цікавою перемогою в першому турі над Дунамом Львовим. І маємо надію, що в майбутньому наш брат буде проходити набагато цікавіше. Дуже дякую, до наступного. よし <Yep. S 2> <laughs>